Сегодня будем делать ремонт опять в этом доме. Помните? Я делал тут ремонт давным-давно. Так вот, сразу хочу позвонить компьютер, чтобы у нас был Нам только нужен для начала стол. Крутой. Пицца крутая. И нужен. Потерял тут классный отсек. Стоп. Так не годится. Так вообще не годится. О, вот он тут теперь мега классная. Я хочу. Вот стол. Супер мега пупер шикарный. Вот так вот. Сейчас я пойду двери поставлю. Так, что у нас? Ну, канал все поставил. И тут такой вдоль пятна. Ладно, двери ставим. Так. Такой я. Пусть так нет. Так, а может дверь, может какую-нибудь другую что-то найдем. Другую дверь. Ладно. Сейчас я найду подходящую дверь вернусь. Я так типа суть. Посмотрите, потому что если мы мы не умеем сейчас, понимаете? Зачем прыгать, мы уже так умеем. Мы будем пролезть так. Еще знаете, что могу повесить. Ага. Да, левитирует просто. И еще я видел. Что прикольно. Будет задумка. Там моя задумка. О, так, нам это заходим. Закрываем. Окна по-любому. А нафиг нам окна? О, кстати. Дом за дверь. О! Желтое зеркало. Ох, ну же видел окна. Вот почему так? Окна. Вот такие. Нет, такие. Ну, в принципе. Ладно. Оп, открыл. Оп, закрыл. Не мясо. Где мое окно? Проверка, так сказать. Хоть картинка проверивается, а то прошлый хозяин тут воюет. Сразу два окна спал. С окна, два с окна. Я могу же это как дверь использовать. Стоп. Вот почему я золото не хочу взять. Пойдем-ка со мной.
ложишь сюда. Ты отходишь. Ёшкин дрын. Стоп. Блин. Подождите. Нет, я знаю, что хочу смотреть. Пофиг, все, берем эту стену. Ставим. Самое главное, наш петушок. Вот так делать. Получается классная дверь. Ну не прям, конечно, классная. Согласитесь, это лучше, типа ты вот это заходишь через окно. Блин, да, так, мне кажется, так будет честно. Так, пусть проветривается. Вот так вот. О, лучше, все лучше. С каждой секундой нашего, как мы прибыли в это дом, с каждой секундой становится лучше и лучше. И тут последнее окно вроде бы. Но я еще не вызнал. Была вкусно. Тут по-любому пережив надо сделать. Полюбасю. Так. Окно так сделано. За меня раскрыл так покрасивый. Пока что. Что у меня есть стол. У меня шикарнейший монитор и камера. Смотрите, с камерой видно все, что. Сегодня мы ведем прямую трансляцию. Ребята, были. Так, открываем наши прекрасные. Я не понял. Я понял. Тот монитор, который у нас спрятался. Мы его тоже возьмем в дом, чтобы сразу было двое камеры. Вот так-то лучше. Даже сейчас я это все вынесу. Это будет лишнее. Давайте. Я камеры расставил. Одна вон там вот, где вон она, что она. Одна вот здесь, вот за входом. Вот. Уай. Щель только одна. Уай, классно. Вот, смотрите, одна камера ниже. Другая камера. Своим городом. Видите, она не видит. О. Нужно, чтобы она видела. Ну.
это не нужно. Значит, это будет супер-мега-пупер скрытная камера. Угу. Вот так вот. Все, камера следит. А ты как у меня? А в коробке. В коробке. Так. Идеально все. Я занимаюсь интерьером. Вот оно. Кресло. Кресло. Целим. Что надо. Так, установка. Так. Все. Теперь мы полностью, нас никто не видит. Берем супер-мега Я знаете, как я вот хотел сейчас разместить? Не просто как диванчик, смотрите. Берем. Такой задвигаем. Так вот. Берем второй такой. Страшно, так, делаем теперь. Пробовали меня подстроить. И все, он получается классный диван. Да подожди, диван. Толкайся. Диван демон. Все упадет, понял? Ты тогда это планировал какой-то столик поставить, но здесь нет столика. О, вот такой вот. За текстурами. Вау. О, не влезет, по-моему. Это типа... Так, вот как-то поставим. Пойдет. Ай, что ты уже не нужен? Вот такая. Что там? Непонятно. Сейчас подожди. Подожди. Мороженое. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, переходим дальше к ремонту. Не балуй меня. Тут все, я не хочу сейчас сильно заморачиваться. Я выкопала, как оттуда выйти. Все, ремонт наверное, окончен. Ну, еще одна вещь. Еще одна вещь. Ты следишь. Гараж. Подождите, ты разбираешь, что молчу. А, пофиг, короче, пусть будет сильно, зато
Ламборгини. Ну вот, собственно. Так, поехали, пока подогнаемся. Я выйти не могу вроде бы. Опа, выехал. Сейчас мы закрываем гараж. Так. Ох. Ай-йоу. Закрываем дом. Теперь уезжаем. Уезжаем далеко. Другой конец карты. За трактор паркуемся. Пип. Все. Так. И елочки-палочки. Пип. Смотрите. Да яшки-моё. Кружку. Гаражик открыть, Марьяна. Стыно. Вот так вот. Ладно, на этом все. Всем пока-пока.